разница? Машина. Он потерял, это заходил, там по палатке, над нами прошел. Не было следующий. Ну, что живые. Если по голове каким-нибудь заделал. На такой скорости. Перемещает. Отойдите, пожалуйста, отойдите. Безопасность исключена. Все нормально. Все нормально, все. Выходите тогда. Что машину не купала? Оказывается, не все так безопасно, дорогие товарищи. Маловерно, как большая. Да. Так, запускайте все. Чем больше-то уж некуда. У нас проблемы. Мы продолжительную зону. Что не делать? Так, а у него вот это имущество его. Я арендую, я не